Когда ёбаный микрометеорит, эта космическая залупа с крыльями, долбит в окно корабля, наружный слой стекла трескается, как жопа при ледяной воде. Но под ним есть специальный внутренний слой, сделанный из такого пиздец прочного материала, что даже метеорит охуевает и замедляется. Этот слой помогает сохранить ёбаные гермопанели, которые держат давление внутри. Благодаря этому астронавты могут дышать там, как нормальные люди, а не задыхаться, как кот в мешке. Но если этот кусок космического говна все-таки пролезет через все слои, то воздух внутри нахуй вылетит моментально, и кабина разгерметизируется, оставляя всех с кислородным хуем в горле.